Всем моим подписчикам и зрителям привет, салам, меня зовут Артем, и вы находитесь на моем канале о путешествиях и не только. В этом влоге я бы хотел ответить на самый задаваемый вопрос от моих друзей, знакомых, близких, а также некоторых подписчиков и зрителей. Безопасно ли путешествовать на Северный Кавказ? А то у меня часто спрашивают: ты не боишься путешествовать? Ты же говоришь не только о путешествии, а о политике. А вдруг что-то там с тобой сделают? И вообще, как ты туда не боишься ездить? Вот я постараюсь ответить вам на этот вопрос в этом влоге. А в этом мне помогут сами туристы. Русские ребята, которые приехали из Санкт-Петербурга. А в каком... Как называется место, где мы были вчера? Я забыла. Полностью Ташкентская котловина, Радикал, Волнушки, Хабаярды, Перевал. Нет, ну вот где город? Радикал. Где мы гуляли много? Да. Радикал. Чтобы самим убедиться в безопасности на Северном Кавказе, а в частности в Республике Ингушетия. И в конце этого влога я отвечу на вопрос: зачем я еду в Казахстан, с какой целью? Поэтому, если вам интересно, подписывайтесь на мой канал, бейте в колокол, чтобы не пропускать мои следующие блоги, влоги, а также прямые эфиры. Ставьте лайк, пишите ваш комментарий, с радостью прочитаю и отвечу на него. Мне всегда интересно почитать ваше мнение. Если хотите поддержать мой канал в развитии, но на данный момент я собираю ваши донаты на поездку как раз таки в Казахстан, то все реквизиты внизу в описании под этим видео. Делайте репосты, рекомендуйте друзьям. И самое главное, никуда сейчас не уходите, оставайтесь со мной. Поехали! Друзья, чисто случайно в мемориальном комплексе города Назрани, где я находился с детьми, я повстречал группу туристов из Санкт-Петербурга во главе с гидом Вейсханом. Вейсхана вы могли заметить в моих блогах про то, как мы поднимались на Столовую гору, а также пытались вскарабкаться по диким склонам горы Ингушетии к башням двух соперниц. Эти блоги вы сможете найти у меня в плейлисте «Ингушетия», для тех, кто не видел. Так вот, одна из таких вот активных и смелых туристок из Санкт-Петербурга, Надежда, решила рассказать о своих впечатлениях о том, что она увидела в Ингушетии и что ее удивило. И самое главное, она ответила также на вопрос: комфортно ей было в Республике Ингушетия на Северном Кавказе? Безопасно ли? Смотрите. Меня зовут Надя. Откуда? Я приехала из Санкт-Петербурга. Очень здорово. Вы впервые в Ингушетии? Да, впервые. Что вам удалось увидеть здесь? Мы были... Где мы были-то? Я уже забыла. В Джейранском районе. Вы в Арамхи, наверное, да? Да, мы в Арамхи и те районы видели. Вот я сказала, исторические вопросы. Да, хорошо. Я буду, если что, подсказывать. Где Да? именно я была, потому что мне очень сложно с названиями и с именами. Ну вот смотрите, вы первый раз в Республике Ингушетия, да? Вы сюда добирались на самолете, на автобусе, на поезде? Я прилетела на самолете, да. И вы до Владикавказа доехали? Владикавказ, Долетели, да. Да. Ну, дорогу опишите, как вы приехали в Ингушетию. Были ли какие-то трудности? Нет, абсолютно. Там вот просто не есть было. пост, то есть вот эти вот вещи. Мы доехали на такси. Так. Совершенно нормально все. Мы пересекли границу и пост, и все было быстро, все хорошо. Все замечательно. Да. Вас уже встретил Вейсхан, да? Да, Дальше. да. Были в Джейранском районе, это, скорее всего, в Арамхи, там вы видели, скорее всего, башни. Видели? Да. Вот рассказывайте о ваших впечатлениях. Что вас впечатлило вообще? Прям удивило? Может быть, вы где-то путешествовали по миру раньше? То, чего вы не видели, например? То, что... Ну, в таком месте, как Ингушетия, и то, что я видела с башнями, да, когда есть две основные башни, это боевая и жилая, я нигде такого не видела. То есть это такая национальная особенность, которая меня особенно удивила. И что мне еще понравилось, это то, что мы были... А в каком
Как называется место, где мы были вчера? Я забыла. Полость Тажгинская котловина, где Экикал, Волнушки, Хабаярды, перевал. Ну вот где город. Экикал. Экикал? Где мы гуляли много? Да, да. Экикал. Экикал. Я бы себе Наш, конечно, завел к себе. Ну, когда-то я тоже так отвечал. Не запоминал. Сейчас я уже все выучил. Ну да. Да, здесь часто. Экикал мне очень понравился, потому что нас встретил один из потомков, правильно я говорю? И меня поразило то, что жизнь продолжается в этом месте, в городе мертвых, да, в мертвом городе есть жизнь. И то, что жизнь продолжается, и следующее поколение восстанавливает свою историю и встречает гостей, и угощает, вот это меня поразило больше всего. Гостеприимство. Но не только гостеприимство, а именно то, что в старом городе, в мертвом городе есть жизнь. На самом деле она там есть. И поколение продолжается. То есть Да. жизненное колесо, оно крутится. Вот это мне понравилось. А больше всего. раз мы вот заговорили, да, и про культуру, и про жизнь в Ингушетии, мне бы хотелось бы у вас узнать, что вам удалось попробовать из национальных блюд здесь. Я что-то- название тоже не помню. Чапинг, лепешки. Да. Ой, лепешка с тыквой. Теперь это мое самое любимое блюдо. С тыквой. С тыквой мне понравилось больше всего. Здорово. Да. Шашлык, баранина, Да, мясо шашлык оценили? мы ели, да, Что тоже очень вкусно. нет привкуса барана, да? Ну, такого? это баранина там, наверное, есть? Нет, ну Барана. есть просто баран, прям, знаете, я... Да, его невозможно есть, но это правда, да. А здесь, А тут очень вкусно. Прям. да. Я вот. люблю баранину, поэтому прям. Вот, следующий ты будешь рассказывать. А Висхан в горы не приглашал их там на Мы столовую? как раз завтра идем. Завтра. А, да, вы в завтра? столовую. Да? Скорее А мы в Кабарду едем завтра, вот еще. По кайфу. Да, мы решили, хотели тоже в Джейрах, а потом что-то мы подумали, что Может, в Кабарду. организовать вообще быстрее. Вот. Просто моя гора. Вы бы вернулись сюда еще раз? Да, я бы приехала. А вы? Здесь очень здорово, я бы с удовольствием Знаешь, еще раз неизвестно, приеду. когда уедет, она Да. остается. Более подготовленный, чтобы прям по горам полазить, погулять. Так вот, как Вам бы, стоит летом приехать, вот в Арамхи, мае Висхан вам все приглашают. покажет, да, там. Мы вместе ходили, облазили Чуть не все убились, горы. правда? Да, был случай, да, вот. Ну как, не убились, я еще блог так и не сделал, дома лежит. Вам надо будет посмотреть. Ну, это интересно. Не, прям в горы очень хочется, Да. так красиво. Мы еще вчера ездили в Цори, Мгм. это такой отдаленный комплекс, и туда такая интересная дорога. В общем, очень впечатляет, конечно, такие места красивые, эти горы. И мы еще вечером возвращались, там дна, вот это все. Такая красота. А где вы проживаете сейчас? В Армхи. В Арамхи, в гостиничном вот этом комплексе, Да, да? да, да. Как вам сам комплекс? Мне нравится. Нравится. Там уютно, да. Кормят хорошо? Хорошо. Это важно очень. Вкусно. Все здорово. Спасибо большое. Спасибо. Главное, что у вас позитивные, хорошие впечатления Абсолютно. остаются про Ингушетию. Для меня это тоже важно. Вот. И потом не нужно мне строчить в комментариях, что я что-то сочиняю, выдумываю, и ингуши меня подговорили. Что получается, всех туристов подговаривают? Но это же невозможно. Это русские туристы из Санкт-Петербурга. Вот вам, пожалуйста, одна из них. Сколько мне еще нужно сделать подобных видео, чтобы наконец-таки вы поняли, что ингуши — это цивилизованные, добрые, порядочные, гостеприимные люди и в целом очень хороший народ. А я буду дальше продолжать рекламировать туризм в Республике Ингушетия и, конечно же, показывать их достопримечательности, знакомить вас с их культурой, традициями. Все будет впереди. Как говорится, с городов я начинаю переключаться на села. И тем более я решил новогодние праздники, да, так называемые, каникулы провести в Республике Ингушетия, поэтому многое вам еще покажу вам Ингушетию зимой. Вот летом показывал, осенью показывал, а зимой еще ни разу. Так что будет интересно, подписывайтесь на мой канал. Совсем скоро я отправлюсь в свое очередное путешествие. Правда, оно будет необычным, зато очень насыщенным и интересным. Это путешествие по истории Республики Ингушетия. И вновь некоторые
мои зрители будут задавать одни и те же вопросы. Не надоело ли мне говорить за Ингушетию? Не зациклился ли я? Нет, не надоело и не зациклился. Это мой выбор. Мало того, я поддерживаю закон о реабилитации репрессированных народов и считаю, что он должен быть исполнен. Во-вторых, мне по душе Республика Ингушетия. Опять же, повторюсь, это мой выбор. И в-третьих, к ингушам, как и ко всей республике, очень много неадекватности, несправедливости, необъективности. Пытаются постоянно переписать историю Ингушетии. Зачем? Для меня это непонятно вообще. Ну и самое главное, у ингушей очень богатая и насыщенная история. И мне самому в первую очередь вообще интересно ее изучать, знакомиться с людьми. Так вот, первую часть своего блога я поеду снимать буквально вот на днях. Я посещу Республику Ингушетия и Северную Осетию для того, чтобы снять мемориальный комплекс в Назрани еще раз, показать, на каких поездах увозили ингушей в Среднюю Азию. Также показать, в каких вагонах везли людей, кто в этих вагонах ехал, за что депортировали ингушей в Среднюю Азию. А самое главное, что это вообще большой вопрос, за что действительно. Да ни за что, потому что велась грязная национальная политика. Хочу сказать, что Ингушетия не была оккупирована фашистами, это раз. Во-вторых, ингуши сражались за родину в стенах Брестской крепости, а также не дали фашистам Малгобек, где находилась самая чистая нефть на Кавказе. Но вот была объявлена операция «Чечевица», и ингуши под нее попали вместе с чеченцами и другими народами Северного Кавказа, и не только. Там же и немцы были. Да кто только не был выслан. Поэтому 23 февраля для многих народов это не праздник, День защитника Отечества. Это черный день календаря, трагичный для многих народов. Потому что в те времена происходили очень страшные вещи. Именно поэтому я решил снять такой блог. И во второй части я отправлюсь в Среднюю Азию, полечу в Казахстан, в Северный Казахстан именно в феврале, чтобы прочувствовать на себе, хотя да, климат поменялся, но все же, каково было ингушам, и передать вам всю эту атмосферу того времени. Также я, конечно же, в Казахстане встречусь с диаспорой, которые являлись многие очевидцами тех событий, да, видели все своими глазами. Пообщаюсь с людьми. И, конечно же, подниму вопрос о реабилитации репрессированных народов, что касается пригородного района, потому что многие люди не могут вернуться из Казахстана на родину, потому что пригородный район на данный момент находится в подвисшем состоянии. Вот. А люди мечтают попасть на свои родные земли, а их просто-навсего не пускают. Поэтому все, кто прислал мне донаты, кто хочет помочь, то вся информация, реквизиты внизу в описании под этим видео. Вам еще раз огромное-огромное спасибо. Думаю, что у меня все получится и все сложится, даст Бог здоровья, и ничего не произойдет в период, да, можно сказать, сегодняшнего дня и до 10 февраля все будет хорошо. И надеюсь, Казахстан не закроется вообще от туристов, потому что туда можно попасть только воздушным сообщением, наземным транспортом нельзя. А вот через Стамбул или Минск полететь туда можно. Ну, нужно сделать справки, подсуетиться, но это не вопрос. И да, если вам понравился этот влог, то поставьте ему обязательно лайк, пишите ваш комментарий, с радостью прочитаю, делайте репосты. Ну и самое главное, не забывайте, не ищите 1000 причин не путешествовать, ищите миллион причин, чтобы поехать и полететь. Ну а с вами я не прощаюсь, я говорю вам до встречи. И еще, до тех пор, пока в сердце ингуша горит огонь, то значит надежда не умрет никогда. Надежда на справедливую и стабильную жизнь. Берегите себя.